Переміщення, все, що переміщення, передвиження перевозиться, угу. так, любесеньки, рухаємося далі, трошки по ваших питаннях продовжимо. Крим питає, впидимося в Крим, бо ж, давно не було ніяких відповідей і взагалі, що там відбувається в Криму. Яка буде ситуація в Криму з обстрілами? Давайте там про Кримський мост не питаємо. про їхні бази і подарування. Я не знаю, можно такое говорить, не можно говорить. Ну, были планы у наших очень хорошие. Табу поставили. Да? Так, ну обстрелы будут. Тут как-то дежавю. То, что вот с воздуха, да. то, что поставили тут. Такое впечатление, что смотрите, вот что тут идет здесь Украина, да, действия Украины и, допустим, там США, Британия, как я понимаю, да, и там между ними идет противостояние. Одни говорят да, другие говорят нет, поняли? А взагалі, оце, що зараз відбувається, може бути, що це в загальному протистояння США і Британії? Що США хоче, знаєте, трошки... Ну, оно так і є по большому Наверно, так і є. Вони хочуть вийти з іга. США це йде протистояння США і Британії. Ну, да, да негласне. Причому оно йде в длительный период уже времени. Да, да, да. А сейчас, смотрите, оно сейчас просто обострилось. І що, США вийде з-під влади Британії? Вірніше, Британія вийде. з-під Ні, я думаю, що наоборот. Я думаю, що США трошки в лоні Британії, Тут не, не про... це про сфери влияння. Це про впливу, да, да, да. Давайте, вони розійдуться так. Кожен своє робить. Тому що, любаченки, ми, ми часто забуваємо, що співдружність Великобританії це Канада, Австралія. Новая Зеландия, Фарерские островы. ну это все Видите, этим хочет воспользоваться Кремль. Вот пока они там между собой. Окаделёшка, конечно, выдрава в листы туда. Вот, Кремль, эти на первом месте, им это прямо как бальзам. Ну разойдутся разойдутся потому что с такой политикой как сейчас в США видите здесь это катастрофа чисто угу. ну да они еще дограются я уверен на этом любезненько двигаемся дальше Олежки мы посмотрели да да Олешки, ми подивилися, если було бы питання. Э... Сподіваюсь, так, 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 Миргород, Миргород. Будьте внимательны, тут десятка мечей идет. Угу. Господин. Предельно внимание. Дьявол падает, смотрите. Опять же, перемещение, передвижение, в том числе. Дома. Там, где много людей. церква Просит подавить Наталья. вроде не Наталья, сегодня Наталья, Наталья, я, Наташа. Любасенькие, что она Наташа пришла. Они планируют тоже атаку на Белую церковь. Да. То, что летит, пролетает мимо. Угу. Они, в планах оно остается, то есть опасность идет. Э, Людмила. Да. Причем, наверное, в скором времени даже. Угу. Э, Тернополь просто Людмила Вознюк. Перемещение, передвижение. Ну, тоже опасность идет Военные объекты, административные, медицинские, на всякий случай учреждения, обратите внимание. Работа по ВО. Юлія Молчанова, добрий день. Живу в Португалії по всім новинам закликають готуватися, готувати тривожні валізки. Що це може означати? В багатьох країнах просто почали. По, це... по, по Європі, да? да. По, Євросоюзу, по, Європі. по на По-моєму, на 72 часа. Щоб за щоб все було готове. Листопад. У нас таке коли почали говорити? в листопаді перед війною, так? Готові з запас води єдиний. тревожнее в что это может для чего-то. Тут несколько вариантов развития. Но понимаете, если они там говорят, что про стихийное бедствие стихийное бедствие предсказать ну, тяжело, да? Они, как бы это прикрытие, mm. это какая-то мощная диверсионная деятельность, потому что Кремль что-то затевает, он что-то готовит на чужими руками. Mm. Плюс это я так понимаю, <скак> что это атака может быть на интернет, вот что-то связанное с интернетом или же со связью. Да, с как... Да, я думаю, что они с ума, если они сейчас выключатся. И это, это, за собой вот энергосистемы ведет. Mm -hmm. И когда не работают э, банки, магазины, у них же все по карточкам. в таком mm -hmm. плане. Но это и очень большая опасность еще идет от воды. Я так понимаю, с севера на с севера. С севера. Да, там, где он и хотел. Ну, может быть всякое. Давайте так, поняла. Напоминаете, что Чехия, она нам больше постачает разных Снарядів, і в них же був вибух в Чехії на яла росіяни 100% процентів. Росіяни, так. І ну, після цих вибухів Чехія продовжить допомогу Україні? Чи це було таке застереження? Ну, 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 Подумайте, хто mm -hmm. вас? Хто вам, хто вам був в кого була пражська весна? Будуть допомагати. Буду, да. Вот здесь первые карты, смотрите, здесь вот то, что сейчас мир, они показывают на склоне спящего вулкана, и мы движемся к какой-то прямо точке невозврата. Господи. Кремль прово... не сам хочет, а спровоцировать. Я не знаю, кого, Иран, Северную Корею, кого угодно, да? да? И на картах же не написано. Да. Но сейчас по этим картам Кремль открывают то что там происходит у меня такое uh -huh. впечатление что uh, там что-то должно быть во власти я не знаю ну, просто для вчера глядачка написала Дима уже сколько говорят что им хана а у них никак хана не наступает <свист> <свист> ну видите они умело манипулируют они умело с... закрывают великое... -то, то ли кто-то может мне такое вп... я не знаю может быть это касается какой-то башни Кремля да. Может, это касается двойника, потому что да. штука двойник, да, со мной там какой-то. Угу. Такое впечатление, что у них кто-то в коме, видите, по этим картам, или при смерти. Угу. Может быть. Хай вы все разумные. И что-то что-то, знаете, резко в один миг может измениться. Вот они что-то скрывают, сейчас скрывают, поэтому mm -hmm. они тянут время. Mm -hmm. Еще плюс к этому, да, они как бы пытаются замять. Ну вот mm -hmm. на пороге, ну уже этот порог, конечно, ожидание этого порога уже мы устали. Нам да, ничего не, ничего не меняется, ничего не меняется. Ведь ничего не меняется, разумеете? Кривый Анна. Ну что-то есть. Вот, смотрите, какой раз смотрю, они показывают одни и те же карты. Да. Кавери. Mm -hmm. Ну, опасность остается. Опасность обстрела. Уже перемещение, передвижение. Приворок, будьте внимательны. Нехорошие mm -hmm. карты падают. Mm -hmm. uh... Лора про, по мазун. доброго дня, подивіться, будь ласка, можливий прорив кордону, козача лопач, Золочів, богодухів. Давайте козача лопач Що там буде? Буде козача -Лопач. прорив, прорив козача Росіян провід, козачка лопата. Ну, здесь по ілюзії. Угу. Золочев. Направление. Карта украинских вооруженных сил. Да нет, тут достаточно мы Mm, Бог. Тут И... одни карты украинских вооруженных сил. Золочев. Да, направление украинских вооруженных сил, значит, ну контролируют. И Богодухи. А mm. uh, здесь может быть попытка? Где-то слева или справа, угу. либо же какими-то, я не знаю, ну, это, видите, тупик, все равно. Ну, это карта тупика. Угу. А ну, знаете, что хочу вам сказать? И тогда Вовчанск, посмотрите, Вовчанск, еще будет наступ на Харьков? Бага Духлев, надо посмотреть. Тут есть опасность, знаете, опасность где-то, что их как-то могут запустить каким-то образом. А, по них? От где-то зліва, справа вот там. Ну, все одно віці, все одно. Равно... Так, так любезеньки, ставим лайк. Херсон, сьогодні в обід 35 прильотів з артилерії, лупить місто безбожно. Давайте подивимося, Херсон, що, що їх чекає? Що з ними буде найближчий час? 40 прильотів росіян за півтори години обстріляли залізничний вокзал, автовокзал, овочеву базу, є загиблі. Під удар також потрапила швидка, яка допомагала постраждалим. Ну, Опасна ще так, йде, іде опасність. Йде, йде. йде, йде ще опасність. Угу. Росія від чи правда, що Росія відмовилася зупинити обстріли і... ну, громадської інфраструктури, угу. цивільних об'єктів. Ну, да, смотрите, на Это еще ну, планы им сорвали. Mm -hmm. Это сейчас дроны, видите, они ж хотели да. ракеты. Да. Вот, рвануло. Тобто вы думаете, это они бы на нас полетились, да? Конечно, да. Однозначно. Подивіться, будь ласка, Полтавую область. Бо вони кажуть, що може на черзі наше місто. Не дай Бог, Любесенький, не дай Бог. Що? Полтава, Полтавська область. Работа по луне. Ну, дьявол падает. Будьте внимательны. Опасность есть. Там, где много людей. Праздники. Uh -huh. Контролируемая ситуация с воздухом. Но опасность есть. Пані Олена, дивіться, ось на Волині кажуть біда, але ну, взагалі поки Україні хто захилив працює в аграрії сфері, що з там з ТЦК у багато проблем. І реально чи буде зірваний посівна в Україні, бо не буде кому робити, це, тому що вони будуть їх реально мобілізували. Видите, здесь вот как будто это специально делается. Я, ну, же а... говорю, я не беру все это ЦК, я ну. не могу за все сказать. Но вот какая то такая часть ЦК, такое впечатление, что оно работает на Крем. Ну вот, поняли, на интересы Кремля. Ну, а это зировой, не пассивно не ну, ну, я сейчас еще... Спасибо. Да не, не должны сорвать. Угу. Потому что первая карта с мечей. Угу. Мы дивились в Тернопиль, повторное питание. Тернопиль. Да, смотри. Да, давайте поднимемся в Ивано-Франкивск. Ну, э тут ограничено, но все-таки административные медицинские учреждения. Угу. Опасность. Видите, в планах башня да. планируют. Ну, работа ПВУ. Что угу. запустить процесс выхода Руси из нашей территории? Любесники, ставьте лайк, давайте им нас броне силы, давайте я не забываю нам не нагадую, подписка, поддержка канала все разом, любасеньки, пожалуйста. Это несколько событий, угу. это не одно событие, это я не знаю, это, это как... что-то очень негативное. Во-первых, там идет удар в спину. Угу. Это может быть от федерации, да, там вот как там Чечня, Дагестан. Это может что-то неожиданно такое, армагеддон какой-то. Либо это природные катаклизмы, либо старшая башня и десятка мечей. Это очень нехорошее сочетание карт. Я даже мне тяжело предположить, да, что... Что это может быть, Ну да, это как природное, так рукотворное в том числе. Да, а ну Это катастрофа с такими с необратимыми последствиями, с большими жертвами. Но за счет этого дальше идет десятка как бы окончания, да, чтобы у них начался другой цикл. Ну я думаю, что вы это все заслужили, правда? Я думаю, что это не просто так. Лена, Чернигивщина. Перше, про Чернігівщину подається по обстрілам, і чи може бути окупація чернігівської области. Окупация чернигерской кайблок. Окупация Чернигского. И не. Нет. Опасность идет, только смотрите. Опасность обстрілу. Вот так от. А, ще попытка. Нащупати слабкі місця. ну, заходів ДРГ груп, ну тупик з mm -hmm. заходом в один конец. В mm -mm. Дуже цікаве питання. Тобто не буде окупації, да? Нема такого. Ну, я да? не вижу окупації. А по обстрілах? Опасність, так, дуже. велика. А от Єнот пише в цілий ефір, винайшли ліки від інсульту, що дозволяють відновити 100% мозку ще два випробування і поступлять в продаж. Чи правда це? Ну, інсульт не тільки моток, він же переражає емоційну сферу людини. Це не тільки про мозок, це про емоції, про енергію. Та питаю, вже хвоїх, та питаю про ліки від інсульту. Це не від інсульту, а реабілітації інсульту, мабуть. Це Правда. Правда, Буде, так? Так. Ну, хоч на чомусь за в хорошому. Дай Бог, щоб воно Тут всі карти, так. Это дають, ну так да. очень хорошие карты. Тобто це надія, тобто, і, і, я знаю, як, як важко людям після інсульту, але ви знаєте, що хто займається собою, тому то виходить і себе. І, дай Бог, щоб ці ліки прийшли в продаж, і ми були ви всі були здорові, і ми теж. Так, пані Лен, дякую за прекрасніший ефір. Розібрали дуже багато питань, що вас обійдемо.